Крипта, блокчейн, столько об этом говорят. Я попробовал посмотреть ролики на ютубе и разобраться. Ничего не понял. А так давно хочу разобраться в теме. Ты выбрал классное направление, так как финансы уже не будут прежними. Блокчейн и криптовалюты реально меняют финансовую архитектуру всего мира. Но у меня для тебя есть отличные новости. Какая? Как раз для абсолютных новичков, которые вообще ничего не понимают, мы сделали специальный курс, который называется «Крипточайник». Ну круто. А как в него попасть? Набор откроем на бесплатном эфире, который пройдет 13 января. Пиши слово «чайник» в комментариях, и бот отправит тебе ссылку. Все, уже пишу. Да и другу сейчас отправлю еще. А, ну и ты уже отправь. Это что, ты знаешь, а друг нет, что ли? Ну.